Приветствую вас, дамы и господа, друзья и вата. Мы продолжаем обзор наиболее примечательных моментов этой недели в ватном медиапространстве. И сегодня вы увидите, с кем не следует православному высокодуховному россиянину выпить за новогодним столом. Не стоит, а нельзя ни в коем случае пить с людьми, которые относятся к... Что привезло НАТО в Харьковский аэропорт? Кашель Путина! Вот снижение. Безусловно. Это безусловно. Герой недели – Вятский квас. У нас делают вятский квас. Начнем из просмотра рекомендаций о том, с кем не следует пить за одним столом россиянам. С кем не пить на Новый год, Дмитрий Да, Николаевич? ради безопасности человека, вашего оппонента или собутыльника, назовем его так вульгарно, не стоит пить, да ничего же не стоит, а нельзя ни в коем случае пить с людьми, которые относятся к монголоидной расе. Знаете, что это за люди? Да. Кто это? Ну, рядом с нами там они. Ну, давайте перечислим. Давайте, да. Китайцы. Китайцы, корейцы, японцы, Наши. жители нашего крайнего севера. Вы не поверите, но я прямо так сидел и ждал, когда нам объяснят. С представителями монголоидной расы нельзя пить потому что они фашисты! В целом же я все больше поражаюсь тому, насколько прогрессируют деградационные процессы в обществе, которое в свое время победило нацизм. Увы и ах. Как все вы прекрасно знаете, на прошлых выходных были закрыты аэропорты в Днепропетровске, Запорожье и Харькове. Поскольку официальные власти не давали никаких объяснений, у ваты попросту произошел взрыв. И вату понесло. Оказывается, аэропорты закрыты, потому как там садятся десятки натовских самолетов, привозящих наемников, командос, зеленых беретов, спецназ Blackwater и французский легион. Все ответы на вопросы вата получила тогда, когда было опубликовано видео из Харьковского аэропорта, снятое скрытой камерой. Что же, без комментариев. Далее мы уделим внимание итоговой пресс-конференции Владимира Путина. О чем он там говорил и про что отбрехивался, это как-то прошло мимо ушей, поскольку главным тезисом его выступления был кашель. Вот. Это безусловно. И повторяю, и это безусловно. Конечно. Результат в целом, он имеется. Умельцы смогли сверстать все время кашлей Владимира Путина на пресс-конференции, и получилось аж целых 2 минуты. Много ли это, мало ли это, для выступления продолжительностью чуть больше 2,5 часов? Сложно сказать. Но кашлял Владимир Владимирович неистово и неудержимо, с мыслями о родине и народе. Это факт. И в завершении звезда недели – Вятский квас. Есть традиция у нас, любит пить мы вятский квас. Вкусный, пенный, обалденный. Не совсем этот, другой. Вопрос такой, мы делаем этого кваса много, очень хорошо. Делаем давно. Я вижу. Но беда в том, что его не ставят ни Ашан, ни основные торговые сети, и его не берут. Хотя по вкусовым качествам и по цене мы легко бьем Кока-Колу, Пепси-Колу, все, что они делают. Да. Что нам делать с вятским квасом? Да, вопрос. А скорее даже выступление журналиста из Вятки затмило всех остальных героев дня. Но вот в чем дилемма.
Многие могли подумать, что журналист пьян. И признаюсь, даже я подумал. Но вы же не из Турции. Да, ну что делать? Так получилось. Но, как оказалось позже, по заверениям непосредственного руководителя газеты «Репортер», Мамото Владимир страдает деформацией речи, поскольку пережил 2 инсульта и 1 черепно-мозговую травму. Может, я и покажусь бессердечным, но как на итоговую пресс-конференцию президента страны, занимающей 1/6 суши, из 2-й по боеспособности армии в мире, могли пропустить человека с подобной деформацией речи, а матерей псковских десантников, удобряющих украинский чернозем в безымянных могилах, не впустили. I don't know. В целом же пресс-конференция оказалась удручающим зрелищем, с элементами предвзятости к неудобным вопросам, Зачем ты ей дал слово? откровенной ложью лидера огромной страны и проявлением ярко выраженной олигофрении целого народа, который вместо претензий и требования исчерпывающих ответов, как стадо скоморохов, ублажало царя на фоне экономического и внешнеполитического краха и войны, в которой Россия как бы и не участвует. Засим откланиваюсь и до новых встреч!